Добрый день, дорогие друзья! Сегодня я вам хочу показать, как правильно чихать, потому что многие неправильно чихают. У меня вот такие есть салфеточки. Вот представьте, что это многоразовый платочек. И вы, когда чихаете в транспорте или даже на улице, вот так чихнете и положите его в карман. Ни в коем случае этого не нужно делать, потому что там образуются микробы, размножаются, и они всегда будут с вами присутствовать. Вот. Потом как не нужно чихать? Просто вы когда идете, и все, сейчас чихнете, и вы ничего не загораживаете, а пчхи, и на 4 метра распространяются ваши слюни, извините, сопли, мокрота, все летит в разные стороны. Ни в коем случае этого делать нельзя. Потом, как нельзя еще чихать? В ладошки. Никогда не чихайте в ладошки. Почему? Вы чихнете в ладошки, и потом начнете все трогать, и ваши близкие, родные, друзья за все это будут браться и также будут заражаться. Вот, тоже не нужно так чихать. Самый, конечно, идеальный вариант и чихнуть в локоть, вот так, и у вас будут ваши эти слюни лететь вниз. Вы окружающих не будете заражать, но все равно ваши слюни будут лететь достаточно далеко. Тоже бы нежелательно так чихать, но в любом случае так, конечно, лучше. Вот, потом, не нужно чихать в маску. Вы идете по улице в маске, и вдруг вам захотелось чихнуть. Вы, не снимая маски, а пчхи, и у вас здесь все останется. И вы пойдете снова в этой маске, и у вас в маске останутся ваши слюни и мокрота, и вы будете, во-первых, там будет все сыро, вам неприятно будет, и микробы ваши там останутся. Тоже нельзя, ни в коем случае в маску не чихайте. Лучше вот так вот, когда идете, вот, вы идете в маске, захотелось с вами чихнуть, и вы сразу вот так сняли и чихнули в локоть. Это, конечно, лучший случай. Вот. Но идеальный и самый-самый правильный способ чихания – это одноразовый платочек. Ну, они существуют разные, это не реклама никакая, просто вот купил такие. И вот вы когда чихнете, вот в этот одноразовый платочек скомкайте его и выбросите в мусорницу. Эти мусорницы чистят, уничтожают. Вот так вот правильно чихать. Так что будьте здоровы. Я желаю вам счастья, вашим близким и родным, всем здоровья. Всего доброго. До свидания, до следующих встреч. Пока-пока.